Чебурашка! Чебурашка! Кто меня звал? Это я, бабушка, старая, глухая и немая. Немая? А как же вы разговариваете? С большим трудом. А как же вы слышите? Еле-еле. А что вы в лесу делаете одна? Металлолом собираю. Металлолом? Да. Какой же в лесу металлолом? Банки, крышки, жестянки. Вот целый мешок насобирала. Такой тяжелый, донести не могу. Помоги мне, Чебурашка. С удовольствием. Давайте ваш мешок. Ага, попался. Ой, сейчас мы его отдадим волку на съедение. Давайте. А кто он? Чебурашка. Это я знаю. Кто он конкретнее? Заяц, крокодил, баран, рыба, сосиска, кефир. Кто? Всем его едят. Ну, Чебурашка, зверек неизвестной породы. Нет, так не пойдет. Съешь неизвестно что, потом живот болеть будет. Не хочешь, как хочешь. Ходи голодный. Так, теперь мы пойдем охотиться за остальными. А ты, волк, останешься сторожить. Фу. Только я на всякий случай полью эту поляну клеем БФ. А что это за клей? Универсальный. Кто в него попадает, тот навеки прилипает. Западня. Молодец, догадался. А теперь в путь. Нечего скрываться, выходи сдаваться. Вам теперь уж, братцы, не уйти никак. И со дна морского вытащат любого. Груз был безбывалый, волк и тетя Шапокляк. Гена, я здесь, на помощь. Кричи, кричи, пока не охрипнешь. Скоро твой Гена тоже поплачет крокодиловыми слезами. Неправда. Он всем вам покажет. Гена! Гена! Привет, Гена! Ой, Карлсон, который живет на крыше. Точно, это я, ваш дорогой Карлсончик. Только я сейчас не живу на крыше, ее ремонтируют, протекать стало. Карлсон, вы не знаете... Знаю, я все знаю, все знаю. Уже полчаса здесь кружу, даже горючее кончилось. Ой, надо подзаправиться. У вас есть пирожные или торт? У меня только морковка. Ты что, с ума сошел? Тебе прилетает лучший друг, а ты ему предлагаешь морковку? Давай сюда. Значит так, Шапокляк с разбойниками схватили Чебурашку и посадили в чулан. Дверь закрыта на засов, охрана один волк. Тогда скорее пошли спасать Чебурашку. Не торопись. Если волк нас заметит, он поднимет тревогу, и разбойники начнут стрелять. Ведь у них есть оружие. А у тебя есть оружие? У меня только зубы и хвост. Какое же ты оружие, хвост? Разве с хвоста можно стрелять? Нет, сгоряча действовать нельзя, Гена. Надо посоветоваться с одним умным человеком, который может обмануть волка. А кто это? Как кто? Заяц. Ну, кто лучше него знает волка? Как пойдешь? Один ты волк тебя съест? Ничего, я ведь не просто пойду, а замаскируюсь под волка. Пальто наизнанку выверну мехом наружу, на лицо волчью маску надену карнавальную и буду точь в точь, как волк. А голос? Он тебя по голосу узнает. И голос тоже изменю, уже научился. Заяц, ты меня слышишь? Ну, заяц, погоди! Похоже! А я все-таки волнуюсь. Вдруг волк догадается. Не бойся,
все будет хорошо, когда рядом друзья. Пусть поет нам ветер веселей, пусть нам солнце ласковое светит. Кто имеет на земле друзей, тот не зря живет на белом свете. Раз, два, горе не беда, унывать не надо никогда. Выше нос и хвост держи трубой, трубой! Знай, что верный друг всегда с тобой. Кто на ветер не бросает слов, кто в беде не дрогнет от испуга, кто отдать последнее готов, только тот достоин звания друга. Чебурашка арестованный, молчит, гордый. Вот переловим всех ваших, и вся твоя гордость кончится. Рано радуешься, мои друзья вам еще покажут. О, это какие друзья, крокодил, что ли? Ой, напугал, ой, напугал. По улице ходила большая крокодила. Она в пупырочках была. Вот поймаем твоего крокодила, я из него себе портфель сделаю. Портфель, ударение не знаете. Я тебе сейчас такое ударение по голове сделаю, своих не узнаешь. Наглые все стали. С кого вы только пример берете? Наверное, с зайца. Ух, заяц, только бы мне с ним встретиться. Привет, браток. Здорово. То есть, стой, кто идет, кусать буду. Ты что, своих не узнаешь? Это же я, волк. Это я, волк. И я, волк, брат твой. Нет у меня братьев. Я у мамы один. А я двоюродный. У твоей мамы сестра есть? Есть. Ну вот, а я ее сын. Так что мы с тобой родственники. А что у тебя уши такие странные? Большие и белые. Уши? А, это отморозил я их. Вот они у меня распухли и побелели. Бедный. Ага. Как же ты их отморозил? Ты понимаешь, шапку у меня с головы хулиган один содрал. Какой хулиган? Да заяц один. Заяц? Ага. Ну, заяц! Ну, погоди! Тише! Мне кажется, он где-то здесь, близко. О-о-о, я чую. Ну? Ну, понюхай воздух. Совсем рядом. Сейчас я его... Не, не могу. Не могу. Охранять я должен этого Чебурашку. А кто это? Вот да не поймешь, кто. Гибрид. Помесь Бобика со свиньей. Ой, точно где-то рядом заяц. Ух, я бы его сейчас. Ладно, так и быть.
У самого дел полно, но ради брата родного, вернее, двоюродного, давай вместо тебя я подежурю. Вот спасибо. Я мигом. Раз. И готово. Ага. Ушел. Чебурашка, выходи. Это я, заяц. Ты не заяц, ты волк. Да ты что? Посмотри, шубу сбрасываю, маску снимаю, ну, кто я? Заяц, миленький, какой ты смелый. А чего бояться? Мы зайцы самый смелый народ. Пошли скорей, а то волк вернется. Пошли. Ой, что это? У меня ноги от земли не отрываются. Ха! И у меня! Это же западня! Мы с тобой в клей попали! Где-то здесь, где-то здесь, совсем близко, совсем близко. О! Заяц! Ну, теперь ты от меня не уйдешь. Раз! Ой, что это? Неужели я тоже в клей попал? Ой, ну отчего я такой невезучий? Почему у волка должна быть такая собачья жизнь? Ведь говорила мне мама, учись, человеком станешь. А я не слушался, я все убегал с уроков в лес. А ведь учителя говорили, что у меня есть способности. А ты не огорчайся, учиться никогда не поздно. Без тебя знаю. Я же лучше тебя выучусь. Вот. Куплю букварь, и этим букварем тебе как по голове тресну, касай. А ты хищник облезлый, глупый, бесполезный. Что за шум, а драки нет? Ху, кого я вижу, гости дорогие. Бабуля, родная долгожданная. Чтоб ты сгорела со своим клеем. Цыц, мальчишка-щенок. Вот оставлю тебя в клее, пока совсем не засохнешь. Бабуля, прости, больше не буду. То-то. Так, где мой растворитель? Так. Вот и все, весь клей растворился. Эй, хватайте их, сажайте их, пусть сидят в чулане и скучают. Я сильных уважаю, а слабых обижаю. Но в целом мире нет меня сильней, не найдешь. Я мощный, я суровый, физически здоровый. Я волк, а это значит царь зверей. Молодец, молодец, он как лев дерется. Лишь от зайца ему достается. Молодец, молодец, он как лев дерется, лишь от зайца ему достается. Хоть трус всего боится, и темноты, и шприца, но я любого победить могу. Кто смелый? При всем честном народе, пусть на меня выходит, я от него возьму и убегу. Молодец, молодец, можно им гордиться, всемиром одного не боится. Молодец, молодец, можно им гордиться, всемиром одного не боится. Считают, что балбесы в науках не перемеса. Тот сам балбес, кто это говорит, пусть болтает. Я мудрый, я способный, талант по мне огромный, но мой талант лежит и крепко спит. Молодец, молодец, он умом прекрасен. Пятый год все сидит в третьем классе. Молодец, молодец, он умом прекрасен. Пятый год все сидит. Я человек бывалый и повидал немало. Науки я считаю ерундой, все подряд. Я книжек не читаю, кружки не посещаю. Весь день я занимаюсь лишь едой. Ха-ха-ха. Молодец, молодец, это парень знатный. Со спины и с боков весь квадрат. Молодец, молодец, это парень знатный. Со спины и с боков весь квадратный.
люблю своим знакомым на улице и дома веселенькую пакость учинить или Шкоду. Молодец, молодец, бабка заводила. С ней дружить, как играть с крокодилом. Молодец, молодец, бабка заводила. С ней дружить, как играть с крокодилом. Эй, ребята, чего приуныли? Рано еще огорчаться. Переверните пластинку на другую сторону. Может, все иначе обернется. Это говорю вам я, Карлсон, который временно не живет на крыше.